Всем привет, киберспортсменам, медоедам, бездельникам и девиантам. У меня для вас есть отличная новость, друзья. Нет, я не закрываю свой канал, и мой монотонный, унылый голос будет вещать еще больше, чем обычно. А новость в том, что вышел буквально сегодня ночью Counter-Strike вторая часть. Ее ждали, наверное, 8-10 лет, это точно. И причем ждали прежде всего хотя бы визуально, чтобы обновилась контра, и она таки обновилась. И вот в этом видео я решил протестировать, насколько высокими стали требования и что потянет вторая часть, точнее, какое железо. Причем тестировать я буду как на современных видеокартах типа 4060 Ti или 4050 ноутбучная, так и на встройке Ryzen и даже на супер древней видеокарте GT 440, если это вообще видеокарта, которой уже скоро исполняется 12 лет. Зачем я достал это старье, вы спросите? Ну, наверное, на этот вопрос, я думаю, ответят 50% зрителей, кто смотрит это видео, ведь у них действительно есть такие видеокарты, и запускать контру вторую часть они будут именно на примерно похожих видеокартах и, возможно, даже на похожем железе. Просто объективно далеко не у всех сейчас имеется даже 1050 Ti, и люди сидят на компьютерах из 2000-х, и это действительно не шутка. Поэтому я и решил запустить как на современном железе для успешных детей депутатов, так и для простых работяг на селеронах. В общем, парни, для тех, кто еще не в курсе, новая вторая часть, она бесплатная, и чтобы ее получить, можно просто иметь прошлую версию CSGO, далее запускаете Steam, и он сам начнет скачивать обновление для контры, автоматически устанавливая вторую часть. Все, ничего больше делать не нужно, ничего покупать, все сохраняется, все предметы, хотя, возможно, я слышал, там скины, по-моему, исчезают, но это не точно. Я не являюсь большим фанатом контры, признаюсь, и это видно по моему времени. Всего лишь 200 часов, это даже не 1000, так что я буду оценивать новшества с точки зрения обывателя, который не станет придираться, там, не знаю, киберспортивным моментам. Это сделают за меня и без того знающие люди. Просто запустим, проверим, оценим, и на этом все. Но сперва давайте немножко полезной информации нашего видео. Итак, начнем, пожалуй, с конца. Прям с самой унылой видеокарты GTX 440 на 1 гигабайт видеопамяти DDR5. Я целый час ставил, если честно, драйвера на эту видеокарту именно на 11-ю винду. Эта видяха даже не поддерживает Full HD мониторы, и только 1600 на 900 пикселей, 60 Гц. Поэтому тестировать я решил ее первой, да побыстрее, пока она просто не подохла в моем новеньком собранном компьютере, обзор на который я, кстати, снимал в прошлом видео. Этот ПК довольно бодрый, у него стоит i7 12700K, 32 оператив DDR5, все, короче, очень резво, машина очень быстрая, и тут прям стыдно даже GT 440 будет не выдать 30 FPS, и она таки выдала эти 30 и даже 40 местами кадров, но это самое дно визуальной вершины в новой части, так что поздравляю владельцев GT 440, там, не знаю, 450, вы сможете запустить CS2 даже на минимальных 900p, но стрелять как человек вы не сможете с таким фреймрейтом. И дело даже не в том, что мало кадров, а в том, что слишком большие, то есть фризы, и очень печально смотрится буквально все. Мне кажется, даже Steam Deck может выдать больше FPS на своем карманном железе, чем моя сборка за 150 тысяч, видеокарта за 500 рублей. Короче, тут что можно сказать? Минимально, что нужно для второй части, для запуска, это все, чтобы у вас была хотя бы видеокарта, там GT 440-450, но желательно все же это там 750 Ti и так далее. Я уверен, именно 750 Ti в 5 раз лучше показала бы себя в этом тесте, а ведь 750 Ti это, конечно же, все равно мусор. Окей, что ж, друзья, движемся далее. Теперь у нас на очереди по возрастающей встроечка. Да не простая встроечка, а от компании любимая AMD. Это встроенное видеоядро в процессор Ryzen 9 5900HX, что стоит, то есть, что стоит в ноутбуке за 65 тысяч рублей. Это некий ультрабук, что ли, с видеочипом Radeon и 16 оперативы на частоте 3200. Я точно знаю, что это видео смотрят люди, кто имеют именно такие ноутбуки со встроенными видеоядрами, и вот им как раз и будет более чем интересно посмотреть. Хотя, наверное, смотреть тут, если честно, нечего. Но стоит признать, что на низких настройках Full HD нормально стартует вторая контра и даже рисует 65-70 кадров. И все это Full HD, и все это новая вторая часть, которая, я уверен, будет еще оптимизироваться, ну, как минимум парочку лет. Так что, если у вас имеется хотя бы прос со встройкой Intel Iris или там, например, какой-нибудь AMD-шный гибридный прос, там Ryzen 5 или Ryzen 7,
7 вы тоже сможете без проблем запустить на низких Full HD вторую часть, но так будет только на самых низких Full HD, потому что стоило мне поставить средние настройки, буквально немножко поднять визуальную часть с колен, как сразу же я получил 40-50 кадров, и это уже некомфортный фреймрейт. Все же 60-70 было как бы приятнее, чем 40-50. Короче, друзья, чтобы потянуть контру, действительно на встройке нужны процессоры, еще раз повторюсь, хотя бы там Ryzen 5, Ryzen 7 с буквой G, или там что-нибудь на RDNA 2, RDNA 3, или возможно там интеловские IRIS-Xe или UHD 770. Вот это уже можно считать в принципе нормальной встройкой, а вот все остальные встройки типа там Intel HD сразу идут лесом. Это будет просто месиво, 10-15 кадров это точно. Вот и вся история со встройками. Что ж, друзья, ну а мы движемся далее, и теперь пора уже нам вырваться из оков нищенства и ворваться в ультра настройки и полностью оценить весь визуальный ряд новой части контры и даже проверим с вами все в 4К. Но проверять будем в этот раз на современной RTX 4060 Ti, и тут наконец-то я расслабился, потому что тестировать на встройках и всяких там GT 440 это было и морально, и физически не очень весело. Итак, в первом случае Full HD на ультра со всеми эффектами и так далее у нас от 200 до 300 FPS. И это, кстати, не так сильно, с большим запасом, и радоваться раньше времени точно не стоит, потому что в прошлой части контры, если помните, именно с такой же видеокартой у меня было 350-400 кадров, а тут всего лишь там 200, 280, не знаю, там 250, это почти на 40% меньше. Так что, товарищи киберспортсмены с мониторами на 240 Гц, минимально, что вам нужно для второй части, это 4060 Ti, чтобы получить стабильные 240 кадров под ваши крутые мониторы. Раньше хватило бы просто там, не знаю, RTX 3050, но уже ситуация явно иная. Хотя стоит признать, что да, завезли такие действительно Wolf новые эффекты, новые отражения, приятные почти мультяшные тени, что странно, и вообще словно, знаете, стала такая картинка цветастая, такие сочные красочные цвета, почти как замечательный Valorant. Отлично выбрали путь в компании, более мультяшные локации сделали и текстуры словно праздничное мочилово на калашах. Мне наоборот казалось, что именно в 2023 нужно сделать более, знаете, серьезный движок, чтобы и цвета были такие более мрачные, знаете, взрослые, но нет, вся индустрия идет то есть именно по фану. Всем нужно ярко, сочно, весело, задорно там, ну короче, все как вы любите. Да что я вообще в целом удивляюсь, даже мне, мои зрители пишут, чтобы я был более радостным в видео, озвучивал позитивно, больше эмоций и так далее. Вот и контра новая стала точно такой же, как вы все и просите, веселой, яркой, позитивной. Выходит, что последние серьезные кибердисциплины можно считать сегодня, наверное, не знаю, Rainbow 6, но это просто временно. Я уверен тоже, что в Rainbow 6 обязательно сделают скинчики веселые, там сочные текстуры и мультяшные арены. Кстати, что насчет 4К, то тут прям внезапно 4060 Ti с трудом удерживает 90-100 кадров. Бывают просадки до 70, да, такое тоже бывает, а если вплотную начать стрелять в стену, то из-за эффектов выстрелов, внимание, падает фреймрейт до 20 кадров. Просто вдумайтесь, 20 кадров в Counter-Strike из-за каких-то там дешевых мультяшных вспышек от выстрелов. Думается мне, что есть еще над чем действительно работать оптимизатором в компании, и также стоит поработать над дымом, который тоже съедает 90% ресурсов. Просто заходим в дым и все, получаем минус 100 кадров. Было, например, у нас 190, стало, например, скажем так, 120. Так что контра по требованию стал, я думаю, в 2 раза выше и, собственно, в 2 раза красивее и современнее в плане эффектов, от которых проседает картинка до 20 FPS. Но это, я думаю, то есть со временем обязательно поправит. В целом, вот если без сарказма, друзья, на полном серьезе, я рад, что контра обрела новое дыхание, и теперь уже даже мне становится приятно стрелять. И физика новая, и освещение новое, прям захотелось 200 часов заново настрелять, но это не точно. Если понравилось это видео, ставьте лайк и подписку. Увидимся с вами уже очень скоро. Всем удачи и не болейте. Пока-пока.